Всем привет! С вами FixPlay. Мы продолжаем играть в Смотра Рейдж. Мы сегодня будем охотиться за животными. И возможно сегодня еще будем лутать лут. И прежде чем мы начнем, обязательно подпишитесь, поставьте лайки, жмите на колокольчик и пишите свои комментарии. Ну мы погнали. Короче, мы сегодня будем охотиться на этой машине. Как у меня нету другой. У меня был X5, но я X5 поменял на эту машину. Вот. У меня кроме этой машины больше никакой машины нет. Придется на этой. Но мы поехали искать животных и лут. Кажется, уже сегодня никого. Нет, вот нашел пантеру. Так. Которые я буду убивать животных. Я их буду сдавать в кабарыги. Ну, то, что наберу. Сейчас и на это деньги надо. Животные есть. Дальше. О, вторая пантера. Так, поехали. Так. Есть. Так, ножик. Так, так, что-то сейчас животные нету, их нету. Не надо было сюда ехать. Да выйди уже из машины. Ё-моё. О, лут. Так, лут берем. Пружинки, шестеренки. Поехали дальше. Вот, и следующее животное — кабан. Все.
Ну-ка, наставим. Жопа слишком дорогая. Так. Теперь... Поехали дальше. Дальше. Едем дальше. Теперь... Блин, тут точно не было. Да, не тут. Не, подожди. Показывала. Outlook. Не, возможно, это даже не пацан, а возможно... Так, собираем лут. Ну да. Так. Поехали дальше. Теперь едем куда? Ну, прямо поехали. Так. Как магазин, залезьте на пол. А вон не вижу кого-то на вроде. Или нет? И мне показалось. Я же вроде видел тут. А мне показалось, ну. Теперь сюда поехали. Буду убивать животных, я отвезу в барыги. Там. Так. Сейчас что-то нету. Никого не будет, уже барыги поэтому. Так. Теперь... Да, обратно. Подожди, уже говорю я поэтому. Никого нет тут. Теперь барыги. Так. Барыги. Так. Это немного набрали. Ну ладно. Так пойдет. Давайте тут тоже проедемся, может кто-то будет. Я уже кто-то вот нашел. Оп. Кого-то сбил. Я же слышал, кого-то сбил. И не показалось мне. А вот, олень. Нашел. Ну-ка. Так, убираем.
Мотоцикл такой вот. Стоять. Стоять. Ой, пропал. Блин. Кто там кого-то наш. 16 часов. Да ё-моё. Эй, ты что делаешь? Вот. Ладно. Поехали теперь. Кролик. Он уже поймал. Сейчас он пропадет. Так. Поехали. Ребят, я, наверное, Понял. Так. Знаете, тут вспомнил машину. Теперь поехали по реке. Нет, камера. Эх. Ё-моё. Блин. Да блин. Едем, едем. 5 километров осталось. Да, блин. Теперь полицейский мне врезался. Сколько можно врезаться мне? Чего за пострички едут-то? Ё-моё. Да ё-моё. Ладно, поехали так. Что-то машина слишком заносит. Это для дрифта больше подходит. Машина. Так, поворачиваем.
приехали. Неужели почти приехали мы? Блин. Машин. Просто Фэнди, один, серый. Я понял, понял. Так, А у тебя Пошли. старый брат не тут, чё? сдавать. Пассивный режим. Металл не буду продавать. Микрочип тоже. Так, дальше что? Пули тоже. Все. 40,5 тысяч получили. Ну что же, на сегодня все. Подписывайтесь, ставьте лайки, жмите на колокольчик и пишите свои комментарии. Ну а я буду с вами прощаться. Всем пока!